Каждый день, когда Нурбиби возвращается с работы, женщину встречают все ее дети, а их 15. Нурбиби выдали замуж в 14 лет. И за свою жизнь она родила 24 ребенка. Правда, выжили не все. Бывало так, что она в один год успевала родить дважды. Вот этих девочек я родила ему на день рождения его отца, 5 февраля. А потом другой родила на 27 ноября. Роды даются Нурбиби очень легко. Всех своих детей она рожала дома. Помогали ей в этом обычно соседи. Последних двоих принимали муж и одна из дочерей. Мне легкие. Мне все получится. Я же здоровая. Ну, женщины рожают, да, это 10 лет или 7 лет. Вот здесь болит, туда-сюда, а мне нигде не болит. Я здоровая. По словам мужа Нурбиби Курбонали, такое количество детей они не планировали. Все вышло само. Супруги даже пытались предохраняться, но никакие контрацептивы не помогают. Бог дает и дает. Лекарства один раз купили, но они слишком для нас дорогие, да и не помогли. Не стали больше. Знакомому врачу я говорил, чтобы он фокус какой-нибудь сделал, чтобы больше не было детей. Хватит. Больше детей они не хотят, потому что не могут себе позволить их содержать. 47-летняя Нурбиби торгует на рынке едой между родами, а Курбонали работает электриком. По словам мужа, общий доход семьи составляет около $150. Государство многодетной семье не помогает вообще. У нас не хватает еды и одежды. Ну, соседи мне помогают за едой, за одеждой. Новый купить, старый нам дадут. А дети одевают. Во дворе стоит старая теплушка, в которой они хранят запасы на зиму и одежду детей. Чтобы выжить, расходы приходится тщательно планировать. Покупают только продукты первой необходимости. Разнообразить свою еду мясом семья Курбонали не позволяет даже на праздники. Это наши зимние запасы. Зерно, лук, картошка. Это мука и масло. Последние несколько лет, признаются супруги, стало немного легче. 4 дочерей удачно выдали замуж. Старший сын худой Дот подрос и помогает родителям. А это еще $4 в день. Я учусь в ПТУ номер 16 на водителя. После учебы работаю в мастерской по производству сундуков. Делаю 3-4 сундука в день. Многодетная семья надеется, что благодаря этому сюжету появятся люди, которые захотят помочь им деньгами или продуктами и одеждой. Нурбиби и Курбонали будут рады любой поддержке. Анушервон Арипов, Насим Исамов. Настоящее время. Таджикистан.